Ребята, растите в себе любовь к себе. Не бойтесь себя любить. Не бойтесь. Любите себя, уважайте. Будьте достойны себя. Каждый ученик, который приходит и хочет заниматься серьезно, хочет постичь тайны движения, тайны окружающего, он проходит вот такую вот разминку для того, чтобы ощутить на себе, что же такое боевое искусство, и для того, чтобы учитель, к которому они приходят, чтобы они были спокойны, что это не учитель из кино, потому что он действительно что-то может показать. Вот такая конкретная прием в школе дракона корейского. Он его не будет толкать. Ему повезло. Михайлов, Дубровский. Свободный бой. Школьный бой. Полный контакт.